по лабораторной и медицинской мебели фирмы «Эксперт». После этого не расходитесь, будут объявления. <связывая> Добрый день, меня зовут Юрий Левьян, я специалист по лабораторной мебели. Хочу вам представить кратко продукцию, выпускаемую по торговой марке «Эксперт» на производстве, которое относится также к группе компании «Макрохим». Хочу немножко остановиться на истории развития нашего предприятия и что мы из себя представляем. Мы начали заниматься лабораторной мебелью еще 11 лет назад. За это время на территории Украины было оснащено лабораторной мебелью нашего производства более 3,5 тысяч лабораторий. Только в прошлом году, в течение этого года, было оснащено максимальное количество, поскольку производство, которое у нас территориально находится в Черкасах, оно вышло на свои максимальные возможности на свою максимальную производительность. Поставки мебели нами осуществляются по всей территории Украины. Также мы поставляем мебель страны СНГ и через наших российских партнеров у нас был проект, когда мы поставляли лабораторную мебель на территорию Намибии. Мы постоянно участвуем в различных лабораторных выставках, конкурсах, мы имеем множество наград и так далее. Буквально два года назад началось строительство производства лабораторной мебели Российской Федерации в городе Псков, и сейчас он также выходит на свои плановые мощности. Так что те же самые коллеги из России, Белоруссии и других стран СНГ, это тоже будет как бы им интересно, потому что мы можем поставлять мебель в любые регионы. Территориальное производство находится в городе Черкасы. Если посмотреть на карту Украины, то этот город как раз находится по центру. То есть удобная логистика по все регионы. Наше производство специализируется на выпуске только лабораторной мебели. То есть ни шкафы купе, ни офисную мебель, ни длинную мебель. Поскольку мы входим в группу компании «Украхим», мы имеем доступ к зарубежным рынкам, где в основном производятся комплектующие для лабораторной мебели. Никому не секрет, что на территории России и Украины очень сложно найти качественные комплектующие, которые бы имели достаточную степень химической стойкости и выдерживали жесткие условия в эксплуатации в эксплуатации жестких условиях в современных лабораторий. На производстве организован полный цикл производства. То есть начиная от э, раскроя самого материала, э, обработка его механически в механических цехах, э, защитное покрытие нанесения, а также сборка э, полностью контролируется специалистами нашего предприятия. Мы предоставляем гарантии на все наши изделия. Наша мебель сертифицирована, прошла испытание по ГОСТ, э, подтверждение чему имеется сертификат Укрсепра, гигиенические заключения. А также два года назад мы прошли наше производство и получили сертификат в системе ИСО международного образца. Хочу кратко рассказать о линейках мебели, которые присутствуют в ассортименте нашей продукции. Первая это премиальная линейка, называется Евроэксперт. Основное ее отличие в том, что она полностью изготовлена из металла. То есть металлический массивный каркас, металлические тумбы, то есть никакого дерева, ничего такого, что могло бы корректировать, там, скажем, разбухать и так далее. Нету, все поверхности защищены. Следующая линейка это эксперт. На эту линейку приходится, скажем так, основное подавляющее большинство продаж. Она проработана и рассчитана таким образом, что можно не укомплектовать лабораторию практически любого профиля. Присутствует серия лабораторной мебели Optima. Она, скажем так, имеет своих покупателей в лице государственных организаций, в лице медицинских центров и так далее. То есть это мебель, которая изготовлена на более легком, скажем так, каркасе, имеет меньше габаритные размеры столов и, соответственно, меньшую стоимость. То есть она более бюджетная. И третья линейка мебели – это АМЕД. Она рассчитана как раз на комплектацию медицинских учреждений, различных э, центров, клиник и так далее. То есть она больше, скажем так, относится к имиджевому сегменту. Она изготавливается не на металлическом каркасе, а ее основой является несущая алюминиевая Поскольку, скажем так, линейка лабораторной мебели «Эксперт» максимально, скажем, подходит для лаборатории вашей специфики, немножко шире остановится на ней. Ассортимент составляет более 800 изделий. Каждое изделие может комплектоваться различными дополнительными комплектующими, иметь различные габаритные размеры. И опять-таки, поскольку мы являемся производителями, можем изготавливать любые нестандартные изделия по пожеланию заказчика, учитывать различные специфические условия эксплуатации изделий и специфические условия, скажем так, помещений. как я уже говорил, основой является цельносварной металлический каркас, изготовленный из толстотенной трубы толщиной сечением 30 на 60 мм. Столы рассчитаны на нагрузки до 400 кг, как динамические, так и статические. Основным в эксплуатации лабораторной мебели является правильно подобранная рабочая поверхность. В зависимости от того, насколько правильно подобрана рабочая поверхность, срок эксплуатации, срок службы может отличаться в разы. Скажем так, самый простой вариант рабочей поверхности это ламинат высокого давления. Он, соответственно, рассчитан на меньшую химическую стойкость, но имеет, скажем так, и меньшую стоимость. Основой его является многослойная фанера, клеенная с двух сторон химстойким пластиком. Предназначена для установки различных приборов, массивного тяжелого оборудования, но обладает, скажем, малой химической стойкостью и не так стойка к попаданию влаги. Следующий вариант – это керамическая плитка с бортиками из нержавеющей стали. Эта рабочая поверхность рассчитана на то, чтобы препятствовать разливанию каких-либо реактивов, попадания этого на человека и так далее. То есть она как раз предназначена для тех помещений, где много ведется работы с реактивами. В качестве этой поверхности, эта поверхность используется в основном в качестве основной для шкафов вытяжных. То есть рабочая поверхность шкафа из керамической плитки обеспечивает, скажем так, максимальный срок эксплуатации этого изделия. Следующий вариант – химический стойкий пластик «Лапгрейд» производства Италия. Это полностью цельный пластик, который не размокает, не разбухает, не раскисает, поддается обработке любыми дезрастворами. То есть устанавливается в различных э, микробиологических боксах, помещениях с повышенной влажностью и весомой Следующий материал – искусственный камень «Куарелла». То есть при том, что он обладает высокой химической стойкостью, он имеет, скажем так, ряд недостатков, свойственных натуральному камню. То есть он постоянно холодный в работе, он, скажем так, можно его гипотетически разбить, если на него что-то не тяжело, но он обладает высокой химической стойкостью. Скажем так, в практике часто даже случается, что в боксах и в других помещениях Поверхности все еще даже обрабатывают и поджигают спиртом. Это единственная поверхность, которая выдерживает такую обработку, не оставляя для себя ни пятен, ни побежалости, ни отслоения. И полимерный композит на основе эпоксидной смол с производства ША. Из этого материала в основном изготавливаются химически стойкие чаши для моря. Поскольку, скажем, изделия изготавливаются методом литья, то нужно получить э, сами чаши мощные э, большого размера, в которых удобно и комфортно мыть посуду большого размера. Глубокие цилиндры. Э, столы лабораторные. Предназначены для установки различного оборудования, то есть имеют широкую размерную линейку. Они бывают различных размеров по высоте, длиннее, ширине и так далее. То есть, изготавливаем под заказные Столы дополнительно могут комплектоваться тетровальными надставками, наставками с полками и так далее. Под те же самые столы можно сконфигурировать различные варианты подвесных тур, которые могут быть подобраны необходимости, скажем так, хранения специфических материалов, специфического размера, скажем так, колб и так далее следующий это тумба мобильная. К сожалению, подгоняет время, я подробно не могу остановиться на каждой единице мебели. Столы остальные. Отдельно хочу остановиться на столах весовых. Они предназначены для работы с аналитическими весами, то есть это четвертый знак после запятой. Если обратите внимание, два стола, которые находятся сверху слайда, имеют вес 150-180 кг. Полированная гранитная плита массивная, установленная каучуковые амортизаторы, обеспечивает комфортную работу с аналитическими весами, даже в условиях, если под вашим зданием находится линия метрополитена. опять-таки столы-мойки, одинарные, двойные, комбинированные. Различные шкафы, как для хранения посуды, реактивов, для хранения одежды. То есть основное отличие лабораторного шкафа для одежды, то, что он, скажем так, во-первых, металлический, и во-вторых, у него предусмотрена секция для хранения как грязной, так и чистой одежды. Шкафы для реактивов, в том числе для хранения концентрированных кислот, особенно актуальны вот шкафы для баллонов, поскольку, скажем так, запрещено хранить все-таки баллоны в помещениях, но очень часто бывает, что организация работает либо в арендуемых, либо в приспосабливаемых помещениях, и нет возможности вынести эти баллоны наружу, и специальное изделие, которое баллон находится фиксирован, и более-менее когда обезопасивает пользователя ну и, скажем так, предмет основной нашей гордости – это линейка шкафов вытяжных, которые предназначены фактически для любых целей, задач и так далее. Обратите внимание, шкаф вытяжной, цельнометаллический, имеет полное стекление по фасаду, дополнительно оборудуется различными кранами для подвода газа, воды, усиленная электрическая проводка и так далее. Есть линейка шкафов, которые оборудованы внутри встроенной капсулы стеклопластика. Как раз вот эти вот шкафы, они предназначены для операций, связанных с лечением и парением кислот. Это те операции, которые, скажем так, требуют максимальной стойкости рабочей поверхности и всего остального. Шкафы имеют увеличенное остекление, прозрачный верхний экран, то есть можно собирать различные установки, ротационные испарители и так далее. Стандартно электропакет шкафа выдержанного рассчитан на нагрузку до 3 кВт, но если там устанавливаются какие-то мощные нагревательные приборы, панели и так далее, можно увеличить мощность до 5-7 кВт. Если, скажем так, нет возможности организовать отдельное помещение для хранения реактивов, можно хранить концентрированные кислоты, в том числе и органику, в отдельной капсуле, которая находится в нижней части шкафа последнее время у нас есть возможность оборудовать эти капсулы э, замками сейфового типа, то есть уже у контролирующих, проверяющих органов меньше вопросов возникает по этому поводу. <свёздные> К сожалению, посмотреть много фотографий и, скажем, посмотреть, что вам больше понравилось, нет возможности. работа со шкафами столами столами, столами высовыми мы предлагаем полный ассортимент лабораторных стульев которые рассчитаны на столы высотой как 750 так и 900 мм то есть это может быть либо стул со спинкой для длительной работы либо скажем так в виде табурета отличие основное от обычных офисных и бытовых стульев в том что поверхности изготовлены скажем так в химстойком влагостойком варианте Мы пытаемся включаться в проекты по комплексному оснащению лабораторий еще на этапах их проектирования. Никому не секрет, что в Украине очень мало подрядных и проектных организаций, которые могут грамотно, качественно спроектировать лабораторию, учитывая, скажем так, все потребности, нужды и так далее. Мы стараемся сотрудничать с проектантами еще и на этапе только разработки документации, то есть планируем размещение прибора совместно с заказчиками, прописываем требования по подключению электричества, водопровода, канализации, вентиляции, готовим проекты как в 3D, так и планировки 2D с привязками на местности ко всем существующим коммуникациям и так далее. Стараемся максимально упростить жизнь заказчика. Мы осуществляем полный цикл обслуживания, то есть доставка, сервисные работы по монтажу, гарантийное и послегарантийное обслуживание. Благодарю за внимание. Был вопрос по поводу носила. Да. В последнее время мы активно начали заниматься мебелью из нержавеющей стали у нас уже, скажем так, налажен этот процесс. И если нам прислать либо фотографию, либо образец, еще что-нибудь такое, то по этому образцу мы можем носилки изготовить. В последнее время мы приобретали в из нержавеющей стали. но они очень тонкие и ненадежные. Я думаю, что это пойдет у вас, если вы... И самая интересная стоимость какая? Или какая стоимость, не знаю. Стоимость не могу сказать, но вот опять вы говорите, чтобы Днепропетровске приобретали. То есть это значит какие-то бюджетные вещи и так далее, которые более дешевые. Если, соответственно, это будет качественный более материал, более толстый остаток, то они будут, естественно, стоить дороже. Но это уже, скажем так, все обсуждаем. Если вы будете производить, если у вас будет, я Хорошо, договорились. Спасибо большое за внимание. Спасибо, Спасибо. Спасибо. Друзья, что внимание, Мы отработали первый день. Спасибо вам большое за активное участие в обсуждении вопросов.